Всем привет, вы на канале Матер, у нас 90 каплей И сегодня у нас будет распаковка мини Бубу. Да Ну, перед началом ролика вы должны подписаться Поставить лайк И у вас есть 3 секунды Один Два Ты кто успел, тот молодец Скажи здесь привет И Вить Ладно Короче, у нас будет распаковка мини Бубу, Сколько? Кока-Кольной коллекции Напишите там сзади звуки ну, я не говорю, ну, все. Короче, у нас есть такая коробочка. Меню кока-кольного лабубу. Меню фейс. Ладно, тут есть. Тут есть фото оригинальных. Тут есть с бутылочкой. Сзади намалевано. Э, с баночкой и с бутылочкой намалеванной версии. И также с баночкой. И стоило у нас всего 150 гривен. Ну что, задать -то открывать. Бум! А среди середине у нас пакетик. Да, сы от полчаса надо занимать. Ну, короче, у нас такие пакетик, да? Так, давайте сначала рассмотрим пакетик. Коробка нам нужна, не надо. Короче, у нас такий пакетик. Допустим, у нас все по-китайски и по-английски. Тут через отельшку можно бубашки. Ну что ж, я открываю. Я затразал три. Там секретный. А, -а, -а, там секретный лябу бонус. Тут секретный лябу а, а, я... Да, тут написано Кока-Кола. Тут написано Кока-Кола. И тут, это, короче, секретный лабубу. Соленая упаковка, мы... Ну, причем тут не намалевано не про него что-то. Ну, короче, это брелок. Его можно повесить на сумку. Написано Coca-Cola. И я думал, что тут uh, какая-то карточка будет, нет. Ну, короче, такие классные лабубу Мне очень нравятся. Ну, то что, такая была распаковка э -э секретного кококольного лабубу Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик. Ну, с вами был Матвейко 90 Всем до побачення. Друзья, я забыл сказать, что я сейчас сравню этих две лабубы своего Хэвки Фантор и своего секретного. Не обращайте внимания, это он тут шоколад размазался. Короче. Это секретно, это Happy Funtor. Если вы, если вы коробочку выкинути, ви вы можете просто не знаю, что это вам. Ну, подарите другу, не знаю, такую самую коробочку. Коротше, зробити такую бумажку и запахнути цю коробочку и все, вот вам навіть саму коробочку не робити не надо. Або зробити, наоборот, ну, не знаю. Ну, короче, у Хэппи Фантора была коробочка вот такая. У этого была вот такая. Ладно. Теперь точно всем пока.